Как ты понял, что хочешь заниматься диджеингом? Все благодаря танцам. Когда я отыграл свой первый баттл, я понял, что мне нравится это ощущение – делиться музыкой. Главный совет себе 18-летнему. Наверное, больше рисковать, искать больше музыки, оттачивать свое мастерство, пробовать играть на разном оборудовании. Расскажи, как ты пришел к своему стилю. Опять же, благодаря танцам. Я изучил очень много жанров музыки и в каждом находил себя. Поэтому, наверное, в моей библиотеке можно найти очень много разнообразия. На кого ты ориентируешься на международной арене? В мире очень много интересных диджеев, и за многими я слежу и вдохновляюсь. Какой ты видишь диджеинг-культуру в Казахстане в будущем? Сейчас мы создаем сплоченное диджей-комьюнити, которое, я надеюсь, в будущем повлияет на музыкальную культуру страны. На каких площадках ты бы хотел выступить и почему? Всегда хотел отыграть на Жуздубу, в клубе Джун в Париже, тусовках Soul Action и, конечно же, Boiler Room. Почему Boiler Room – это уникальное и важное событие для казахстанской диджеинг-культуры? Это толчок для казахстанского диджеинга. Понимание того, что это происходит у нас, означает, что мы двигаемся вперед. Это моя исключительная история. Начни свою.